Всем привет! И сегодня я снимаю влог. Влог о моей собаке. Собаку я вам, наверное, покажу в конце видео. Наверное. Потому что она неуловимая. Итак, тут будет несколько вопросиков. И я на них отвечу. Первый вопрос. Как ее зовут? София. Второй вопрос. Какой она породы? Той-терьер. Третий вопрос. Что она любит? Все любит. Даже роллы, чипсы и мармеладки. Четвертый вопрос. Сколько на день время? Сколько ей лет? 5 месяцев. Ой, 6. Как я сказала, 6 месяцев. Пятый вопрос. Ты, Ксюша, поедешь в кинотеатр? Пятый вопрос. С кем она любит гулять? С моей сестрой. Шестой вопрос. Шестой вопрос. Чем она любит играться? Мячиком таким, с пупырышками. Эти были все вопросы. Мне задала Наташа Наглей. Видеоблогер и просто подруга. Так. У нее 2 канала. Наташа Наглей и Наталья Наглей. Сейчас вам покажу Соню. Наверное. Если его было видно, то это она. Она лежит на своей лежанке с мячиком. Лежанка у нее леопардовая. И на этом было все. Всем пока.